Дорогие друзья, всех приветствую из галереи Люкс. У нас появились знаменитые часы Breguet Marina Royale. Размер корпуса 45 мм, розовое золото, конечно же, открытая задняя крышка. Данные часы у нас с будильником на каучуке, с классической застежкой-бабочкой. Ну и посмотрите, в каком они великолепном состоянии. То есть часы спокойно можно брать на подарок. Кто заинтересовался? Галерея Люкс.